Это умеет делать только 1% всех людей на планете. Если вы поднимете палец 3 раза или больше, вы действительно очень уникальный человек. Только самые смелые снимут дуэт. Первый признак. Поднимите палец, если вы можете поднимать только одну бровь. Второй. Поднимите палец, если вы можете касаться языком своего носа. Третий. Поднимите палец, если у вас зеленые глаза. Четвертый. Поднимите палец, если вы можете с легкостью удивить чем-то второго человека, который появляется при нажатии на «поделиться». А затем еще. Пятый. Поднимите палец, если вы левша. Шестой. Поднимите палец, если вы можете складывать свой язык трубочкой. Седьмой. Поднимите палец, если вы можете говорить с открытым ртом. Восьмой. Поднимите палец, если вы можете полностью уместить свой кулак в рот. И девятый. Поднимите палец, если вы можете самостоятельно шевелить ушами. Напиши в комментариях, сколько всего пальцев ты